день, дорогие друзья! 4 ноября вся Россия отмечает День народного единства. Россия – огромное государство. Более 190 народов населяют ее территорию. И у каждого народа своя культура, свои обычаи. Мы – многонациональный народ Российской Федерации, живущий на ее территории. Народ, который внес свою долю в общую историю России, пополнив сокровищницу духовных ценностей человечества. Ради этого когда-то рвались в бой, защищали землю русскую святую. Князь Пожарский, Минин мещанин, кровь пролили за страну свою родную. И сейчас случись, когда беда, вся страна и весь народ объединится, чтоб прогнать с просторов родины врага и за ним на все замки закрыть границы. Все народы, что на свете, на моей большой планете, не воюйте, не ругайтесь, в мире мирно оставайтесь. Верьте вы в добро, народы, берегите вы природу, и в любви всегда живите, и голодных накормите. Сколько ты особенно важное место среди государственных праздников нашей современной России. Он связан с прошедшими событиями, подвигами наших предков, которые сплотились во имя свободы и независимости нашей страны. Лучезарный свет неба ясного не открыл горизонты пути. В тишине берез облака плывут в реки синие. Расскажи мне, что видел ты в жизни красивее. Просторы твои я бы описала кистью мастера. Ноктюрны любви напевала бы страстью гения. Можешь ты одна разгадать мечту в зеркалах судьбы бескрайней, как море. Возрождайся, Россия, расправь свои крылья. Я знаю, где мне счастье для тебя найти. Улыбайся, Россия, я все еще верю, что будем вместе мы с тобой всегда идти. И чистой любовью живет народ великий, в свою страну влюбленный. Здесь нежится под солнцем засеянные нивы, прогреты здесь лучами зеленые равнины, и нет конца и края, начала и предела той красоте величайной, величественно смелой. Любовь к тебе, Россия, мы с молоком вкусили, и нет конца и края моей любви к России. Под небом голубым, на берегах зеленых живет народ великий, свою страну влюбленный. Такой же, если меня не сломать, и все потом.
потому что я русский.